Радник президента Украины и министра обороны, ведомый волонтер Юрий Бирюков, раду пише в Фейсбук про новый виклик. Є таке головное – квартирно эксплуатационное управление Збройних сил. Далее цитата из историнки Бирюкова. «Данное управление управляет землями Министерства обороны и зданиями Министерства обороны. 537 тысяч гектар земли и 33 тысячи зданий – это вызов. Для кого-то это было бы собственно, и есть, сейчас золотой жилой. Но вот только нас все эти жилы не интересуют». Мы почему-то за родину болеем. Задача на первый квартал года – создание ПО для каталогизации всего этого счастья и проверка реального использования фондов. Будет нужна титаническая помощь волонтеров. Чемало корыстувачив в готовы то веду Бирюкову. Далее у комментариях Юрий Бирюков зазначил. Вся аренда за землю сейчас идет черным кэшем в карман этих самых офицеров. Користувачка Светлана Рубан внесла пропозицию. Юрию, а что не можно частину непридатного нерухомого майна переобладнати в житлове? для сімей бійців АТО.